Сначала взрослые моются. Борис! Чего? Веники дай. Угу. Компотик будет? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас полосу. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я? Сейчас подруга моя сходит под ты. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Сейчас иди. Наконец-то! Мой черед! Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники? Я мой веник. Да помоюсь. Ой, банька. Тащить котца. Твари.